Да ты никак исправляться начинаешь, Полька. Трудишься с самого утра, как пчела. Поди устала, сердешная. Конечно. У меня ведь нет заступника, чтобы освободила от черной работы. А почему Дарью не попросишь помочь? К слову, что-то я ее давно не видел. Не знаешь случаем, где она? Да откуда мне знать? Я за ней не слежу. А я думал, вы с ней уже нашли общий язык. С немой-то общий язык? Скажете тоже. Ну и что с того, что она немая? Ты крепостная, она крепостная. Я думал, вы подружитесь. Дружбе язык не помеха. Да я бы скорее с этой лавкой подружилась, чем с ней. От лавки хоть прок какой. А она все время молчит да молчит, как сыч. Со скуки умереть можно. Да и не допросишь ты помочь. Еще ленивее, чем Анька. Молчит, говоришь. Значит, не поладили девки. Не поладили? Да я ее терпеть не могу.